Ураганный ветер и сильный град оставили после себя разрушения в южных регионах России. 1,5 домов, в том числе несколько многоэтажек, пострадали в Карачаево-Черкесии. Часть крыш просто снесло. Повреждения получили здания 2 сельских школ. Всего стихия затронула 3 района республики. Похожая картина в соседнем Краснодарском крае. А на севере страны проливные дожди привели к росту уровня воды в реках и серьезным подтоплениям. На Колыме, где за последние пару недель выпала двухмесячная норма осадков, размыты 3 автодороги, от внешнего мира отрезано 15 поселков. В Магадане и его окрестностях было нарушено энергоснабжение. Пришлось задействовать резервную линию. В области объявлен режим чрезвычайной ситуации.